Ранку. В ефірі програма Рано вранці. І сьогодні рубрику Ранковий гість проведу я, Анна Медвєднікова. У нашій студії сьогодні Ковров Анатолій Володимирович, ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури, кандидат технічних наук, професор. Вітаю вас. Доброе утро. Розкажіть, от нещодавно вийшов новий закон про вищу освіту. Як він впроваджується і чи існують якісь проблеми? Знаєте, нередко задають питання. вовремя ли, актуально ли, нужно ли было, что появился новый закон про света. свету. И мы убеждены, что нужно и вовремя, несмотря на тяжелое время, то, которое мы сейчас переживаем. Потому что прежде всего то, что несет новый закон, он дает возможность нам участвовать в европейском процессе, в баллонском процессе, о котором многие говорили. Это механизмы, которые заложены в этом законе. Он вносит такой важный элемент, важнейший европейское и мировое образование, как автономия вузов он дает возможность э, по-новому посмотреть на организацию научно-исследовательской деятельности в учебных заведений И очень много других механизмов, которые э, заложены в этом законе. Uh -huh. Поэтому очень важное его появление и очень важное его внедрение. Uh -huh. А какие проблемы существуют, связанные с этим законом? Но ну, основная проблема слишком медленно разрабатываются подзаконные акты, которые позволяли бы реализовывать его положение. И если на словах говорится об автономии вузов во всех вопросах, в том числе, допустим, приеме, распоряжении финансами, решении проблем о лицензировании, аккредитации, открытии новостей, то все эти вопросы, к сожалению, сегодня не разблокированы, не решены с точки зрения нормативного регулирования. И Опять-таки о том же приеме, когда мы говорим, конечно, прием происходит. ВУЗ мало влияет на то, что, как это происходит, как, какова процедура. Если говорить, допустим, о зарубежном опыте, то действительно ЗНО, как оно у нас есть, как оно называется, тестирование есть везде, практически во всем мире. Но роль тестирования, она не настолько велика, как у нас. То есть человек на контракт может поступать, возможно, без ЗНО. Наши иностранные студенты поступают к нам в ВУЗы без ЗНО, а доступ к образованию наших, скажем так, ну, жители Украины, да, молодежи Украины, к сожалению, здесь имеют некие ограничения. Это, опять-таки, частичная автономия вузов, которую мы могли бы реализовывать во благо людей и тех, которые могли бы получить доступ к образованию высшему. А че, богато иноземных студентов? Много. У нас на самом деле в учебном заведении было действительно более 500 учебных иностранных студентов. И это большая часть. Мы выпустили огромное количество и стран Африки, Латинской Америки и даже Европы, но сейчас большая часть это бывшие страны СНГ и Турция. Это те страны, которые представляют у нас больше контингент. Повышается контингент из Марокко на сегодняшний день, особенно архитектурной специальности. Uh -huh. И, откровенно говоря, они заставляют нас думать в том, как приспосабливать образование и для зарубежных студентов. Несколько упал сейчас контингент в связи с тем, что происходит у нас на Украине. И uh -huh. есть такое информационное влияние на тех страны, в которых, из которых приезжают студенты. Ну, я думаю, что, в общем-то, со временем это восстановится тенденция. Uh -huh. А все-таки для них есть какие-то льготы при вступлении? Uh, да, воздуха? естественно, они вступают uh -huh. по профессиональному собеседованию, то есть мы проводим для них тестирование, но это вид собеседования, они не проходят независимые тестирования. Это не тестование? Не тестувание. Uh -huh. А для наших, если ну, наши украинцы захочут вступать Только за Только зубничные и независимые тестования. Но это тоже нужно еще до этого нужно Должно прийти. быть комплексное какое-то решение, особенно те, кто собирается учиться по контракту. Uh -huh. Те, кто готов платить за образование, и по примеру я вам скажу, я преподаватель, до сих пор, и я вижу, как дети, очень многие, которые вначале достаточно слабые знания проявляют, возможно, к концу являются лучшими студентами по сравнению с теми, кто вначале вроде бы был бы сильнее и по тестам сильнее. Uh -huh. а давайте поговорим про региональную освіту. Как она должна выглядеть и что має в себе включать? Вы знаете, мое убеждение такое, что когда в советское время, в 30-м году, образовалось большое количество вузов, они были организованы по профессиональному признаку и по тем задачам, которые нужно было решать. Допустим, наш вуз, наша академия, Одесская государственная академия строительства и архитектуры, изначально называлась Одесский геотехнический институт, потому что необходимо было решать четкую конкретную задачу и специалисты должны были быть те, которые нужны были востребованы mm -hmm. государству. Mm -hmm. да. mm -hmm. Потом изменялись и приоритеты, изменялись даже название ВУЗа постепенно в истории. И я думаю, что так и должно происходить, потому что наверняка э, регионы должны иметь сильное образование для нужд своего региона. Прежде всего, конечно же, наш наша академия всегда имела большую роль в постсоветском пространстве на всем, но тем не менее, прежде всего, это региональная составляющая и те потребности, которые есть. Например, у нас сейсмичные Зона, Одесская область. И так далее, и так далее. Грунты соответствующие. В разных регионах они разные. И, конечно, готовить надо с учетом этих особенностей. Невозможно, допустим, в Киеве подготовить специалиста на сейсмику, если здесь такой проблемы не существует. И так далее. Поэтому я думаю, что это очень важно, принципиально важно развивать региональное развитие. Кроме всего прочего, это доступ опять-таки к образованию, о котором я говорил. Не все могут поехать учиться в другой город. Имеют и материальную, и да, даже моральную возможность, возможно, быть, оторваться от дома, от семьи. Разные причины есть. И состояние благосостояние и здоровье, и ну, все что угодно. Я думаю, что человек должен иметь возможность и доступ. И равномерное распределение образования, оно, наверное, начинало, имело бы национальное значение для, для так сказать, страны. И это очень важно, развивать региональные вузы, региональные центры образования. И прежде всего профессиональные. Mm -hmm. Але все ж таки, ну, якщо, наприклад, людина навчається у певному регіоні, і там є свої ну, ґрунти, як ви кажете, свої проблеми, мені здається, треба все одно більше е, э, ну, націлюватися на країну в цілому, тому що не факт, що ця людина буде працювати саме в цьому місці. Образування дійсно є всеобщим, це тут розговору немає, і тому mm -hmm. у нас є сьогодні стандарти, і стандарти і вузи, і стандарти вищого образування освіти, то есть в цілому по Україні. Тому є базове образування, яке в будь-якому випадку людина отримує, незалежно від чого. Але є та вибіркова частина, которая есть у каждого человека, у каждого студента, который получит то, что он хотел бы получить и развить больше. Угу. И самое главное, что должен получить любой выпускник, и в нашей академии это реализуется, первое, это фундаментальное образование, которое позволяет потом учиться на протяжении всей жизни. Угу. Это очень важно. Если человек готов к этому, то есть готов потом познавать и развиваться, то это, считайте, мы правильно подготовили специалистов. Это основа. Это основное. А, какие у вас сейчас не напрямка в обучении? Вы знаете, во-первых, мы постоянно занимаемся тем, что мы изучаем потребности рынка тех организаций, которые, в которых работают наши студенты. Это, прежде всего, конечно, строительные, проектные организации, мы говорим о инвестиционной деятельности. И мы прекрасно понимаем нашу ответственность в этом отношении, потому что вот сейчас немало говорится о том, что строитель, один строитель, создает 5-6 рабочих, рабочих мест в других отраслях, в любых других отраслях. А за этими людьми это семьи. То есть, на самом деле, это действительно мы ответственны за большое количество людей на Украине. И мы понимаем, что мы отвечать должны современным требованиям. Что это означает? Что если сегодня изменяются требования, а сегодня, допустим, нормативная база строительства изменяется, то мы должны программы наши приспосабливать так, чтобы наши выпускники были готовы не только потом изучать, а были готовы уже сегодня сразу заниматься профессиональной деятельностью. Поэтому мы действительно, вот сегодня буквально я пока нахожусь в Киеве, обсуждается вопрос создания при мэрии нашего города согласительной совет по образованию, в том числе по строительной индустрии и и вопросы эти будут тоже там обсуждаться. Мы проводим, э, инициаторами явились, в том числе, вместе с мэрией, 22 сентября у нас будет э, такая достаточно серьезная научно-практическая конференция. Это проблемы развития строительного комплекса Одессы. И, опять-таки, одна из составляющих это образование, это система образования, его совершенствование, направление. Но какие еще вопросы обсуждаются? Это участие строителей, это участие Министерства регионального развития, это участие всех общественных организаций, и это является принципиально важным вкладом нашим в развитие в общем и образования, и строительной отрасли. Наталья Владимировича, я вам очень дякую. На жаль, час завершается. Можно сказать, что поважание, поважаю несколько нашим телеглядачам. Ну, во-первых, хорошего дня. Во-вторых, каждому, в каждую семью тепла, здоровья, уюта и счастья. Дякуємо. Я нагадую, що в нашій студії сьогодні був Коврова Анатолій Володимирович, ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури, кандидат технічних наук, професор. Не перемикайте попереду ще багато цікавого.